Мене звуть Савченко Володимир Юрійович, я з міста Краматор з Донецької області. Приїхали сюди у місто Стебники, 9 квітня 2002 року. Образовувалася Донецька Народна Республіка, псевдореспубліка. Коли це у квітні. 2014 -го город захватила группа боевиков и началась война, тут так называемая. Были другом блокпости, на которых сидели одни алкоголи, только наркоманы проверяли все. И обстрелы были постоянные, места. И так заходили ДНР, группировка сразу по дороге там и женщину убили, и киоск по дороге подорвали бы, потому что стреляли туда не попадя, лишь бы стрельнуть. Магазин сгорел полностью уже. И продавец сгорел. Под заводами стоят. Метки минометы ставили, свои ДНРовцы. Хотя ж куда ставить, если под плавильный цех ставят они. Людям было все равно, куда поставить, лишь бы стрельнуть куда-то. В 14-м году 24-ю школу было, вокруг дома разлетелось. А мы переехали на поселок Ясногорту, там каждый день летели... По, ну, ночью летали снаряды в течение месяца. Так что мы собрали, увидели это и собрались, и уехали за защиту. Безопасное место. Тоді ще не было пять ротків. Сбирался на работу в пол седьмого есть. Сразу почул взрывы в стороне аэродрома. Два или три взрыва. Посмотрели, полезли в интернет, что за ерунда такая творится. Там уже написали, война началась. На работу уже позвонили, мне сказали, что на работу не выходим, неизвестно когда и будем работать. А потом каждый день в... с утра обстрел и вечером обстрел. Взрывы были по городу, в разных местах. Особенно страшно было, когда в конце марта тогда прилетело в 100 метрах от нас, благо там гора была насыпана еще в советское время, она спасла. А так бы улицы мне было половины, повалить разбилось бы все. И взрыв пошел с, не, по, по, с горы в старый город, там раз, повылетали у людей окна, двери, писали в новостях. Есть были разрушения и по ЖД вокзалу, и по остановке по железнодорожной прилетала, потом еще где. А через две, две недели прилетела в район постсовета. Там тоже дома были разрушены. Потом все сильнее и сильнее. Потом немного было перейти тихо в мая-июнь, а потом снова силой пошли взрывы. Уже вот за вот сколько? За неделю в нашем городе Траматорске не осталось ни одного... Профтехучилища все разбили. Разбили четыре, э, сколько? Одна, две, три, а, четыре школы разбили, два, э, три высших заведения учебных э, и один интернат. Где для детей с особыми потребностями. Так что уже фактически профтехобразования в Краматорске уже и нет. У них где люди детям и заниматься. Ну а соседние дома прилетало, по-моему, десятую школу, рядом с десятой школой повлетали в соседних домах и окна, и двери. И школа по пострадала тоже сильно. И на поселке рядом со школой тоже. Домов 8 разбитых. Да ездили в центр покупать. Ну, на поселке сперва было проблемно что-то купить, а потом немного стали завозить. По чуть-чуть продукты. Но очередя были большие, очень большие. И цены стали каждый день расти, расти, расти. Потому что свои запасы складов в городе за две недели исчерпались и стали возить с, с, с Днепра. А это расстояние, это увеличение цены. У медикаментов еще в феврале медикаментов вообще не стало. Ни, ну, таких самых необходимых пустые аптеки были. Ни бинтов, ни зеленки, ни аналгина, ни, ни обезболивающего. Ничего не было в аптеках. Пусто было. За два дня все размили люди. С медикаментами было очень напряженно. Врачи были, еще в апреле были последние врачи, но они уже тоже собирались уезжать. Вот. Вот в апреле же надо было что-то сходить. Она еще застала своего семейного врача, но врач сказала, я тоже буду куда-то уезжать. Так что с врачами было тоже проблемно. Работа не стала, последнее на складу отправили все. И уже, ну, рассчитали. Не, не рассчитали, а все, сказали, магазин зак. А, ну типа, ну да, рассчитали. Все магазины АТБ закрывались, и а то и решили, что работы нету. Что сидеть, если вокруг все взрывается, поедем эвакуироваться. Смысла сидеть уже дома не было. Надо было выезжать. И с утра поехали на 8, 7 апреля на ЖД вокзал и еле вечером уехали. Сумасшедшая очередь была на вокзале. С детками маленькими, пенсионеры, с животными уезжали. Мы сели в поезд в 6 часов вечера, думали отправляться, а потом нам сказали, что железнодорожные пути перебиты в районе Барвенкова. Там мост железнодорожный. И нас высадили, а потом военные проверили мост и сказали, что позвонили железнодорожникам, что можно кого и как проехать. И потом опять объявили посадку, мы все и сели в поезд. Но когда проезжали мост, там страшно было смотреть. И, и трупы лежали прямо на, мост, на шпалах моста, были видны. И вокруг Барентова погорело очень сильно много домов. Пожар был страшный. И все проводницы были с Западной Украины. Они въехали и молились, чтобы проехать этот участок дороги. На колени стояли в та, у себя в купе. Страшно. И мусор. Еле-еле-еле, километров пять ехали, скорость была. Поезда, да, чтобы его проехать. Ну и добирались мы сюда. Так поезд идет сутки, а мы около 40 часов ехали сюда. Но часто останавливались из-за из на, на, железнодорожных станциях стояли долго и ехали не по как поезд раньше ходил, а объездными путями ехали сюда. Дай Бог, чтобы все было целенько и вернемся, вернемся домой. Надежда, дум, не, не, не теряется, что мы вернемся. Очень надеемся вернуться домой.